Уважаемые жители города Горно-Алтайска, сегодня я пришла на место пожара по адресу город Горно-Алтайск, улица Чурос-Гуркина, 29. В частности, собственники данного здания, которые ранее ко мне уже обращались за помощью, расскажут о том, что здесь произошло в день пожара, о том, как такая ситуация произошла, дадут свои комментарии по данному делу. На сегодняшний день огромное множество есть вопросов о возникновении пожаров, о виновных лицах, случившемся, поскольку пожар у нас за неделю это третий. Первый пожар случился 28 июня текущего года. Последующий у нас был 7 июля, после чего не заставил себя ждать третий. Это случилось 8 июля. То есть настолько бессовестных действий никто не ожидал, видимо, даже и сотрудники правоохранительных органов. Поскольку если бы какие-то действия предпринимались, пресекались, я думаю, третьего пожара могло и не случиться. На сегодняшний день у нас разбирательство ведется также с граничащим собственником земельного участка по улице Проточная, 9, это Захарян. Это вот это здание, да? Это вот это непосредственно здание, которое мы видим из окна. Да, которое мы видим из окна. Возведено оно в нарушение всевозможных норм градостроительных и правил. Более того, представляет опасность для неопределенного круга лиц. На сегодняшний день здание не введено в эксплуатацию. Собственник Захарян обращался в администрацию за вводом в эксплуатацию. Ему было отказано в связи с тем, что есть существенные нарушения. Потому в порядке статьи 222 Гражданского кодекса Российской Федерации Захарян решил обратиться, узаконить указанное строение в порядке самостроя. На сегодняшний день проведена экспертиза, она имеется в материалах дела, также повторная экспертиза. Выезд эксперта был на указанное здание, где никаких нарушений не устранено. Градостроительные нормы и правила по-прежнему у нас нарушены. И пожарная опасность никуда не делась, она остается. Вопреки этому, хорошо, что с здания данного крыши не перекинулась туда, оно находится вблизи. Поскольку вопреки запрету на эксплуатацию указанное лицо Захарян сдает в аренду указанные площади. Более того, напоминает Зимнюю Вишню, где у нас пострадало огромное количество людей. Здесь у нас находится досуговый центр дневного пребывания Эврика, где находятся дети. То есть вы хотите сказать, что дошкольное учреждение детское находится в здании, представляющем угрозу жизни и здоровью граждан? Да, данная информация нами доводилась как до властей, как до правоохранительных органов, до прокуратуры, которая находится ровно через здание, буквально по соседству с нами. Никаких действий до настоящего времени не принято. С чем это связано? Непонятно. Никаких исков, никаких запретов по эксплуатации нет. Все, что было сделано, это выезд представителей правоохранительных органов, прокуратуры, я так понимаю, и выписывались штрафы арендаторам. Однако запрета на эксплуатацию до сих пор так и нет. В нарушение всевозможных норм и правил у нас осуществляется. Поэтому хорошо, что обошлось исключительно только горением кровли, крыши, чердачного помещения, перекрытий второго этажа. И хорошо, что не пострадали у нас непосредственно близлежащие здания. Кто бы за это отвечал? Ну, скажите, вам что-нибудь известно вот по фактам поджогов? Кто поджигал? Какие обстоятельства? В какие числа это происходило? В какие числа я вам уже озвучила. Это когда непосредственно возгорание было, приезжали, вызывались сотрудники МЧС. Сотрудники сработали каждый из раз без пререканий, безупречно. Огромное спасибо, благодарность огромная. Погасили как первый, так второй, так и третий очаги возгорания. Полагаю, что какая-либо информация
о том, кто к этому причастен, является все-таки, наверное, следственной тайной на сегодняшний день. До нас также пока информация не доводилась сотрудниками правоохранительных органов. На сегодняшний день объяснений каких-либо отчасти собственников отобраны, объяснения от другой части еще не взяты. Известно лишь, что имеются видеозаписи, буквально секундные, куда попало лицо, которое проникло на территорию в ночное время. Более информации мы не располагаем. Данные видеозаписи изъяты правоохранительными органами? Со слов правоохранительных органов, да. Изъяты. Да, но есть ли там, возможно ли установить, исходя из качества записи, лицо непосредственно, которое к этому причастно, неизвестно. Поэтому данную информацию нужно получать правоохранительных органов. Самое страшное, что никто не знает, если это 3 раза такое произошло в центре города, рядом с прокуратурой, где вероятность того, что это не произойдет 4-й и 5-й. На сегодняшний день стоит вопрос восстановительных ремонтных работ. А есть ли в этом действительно смысл? Указанное здание не застраховано. Поэтому все это будет осуществляться, видимо, за счет собственника. Либо не будет. Ну вот данным обращением, какую мысль основную вы хотите донести до жителей нашего города, до власти города Горно-Алтайской республики Алтай? Существует закон, существует общество, которое обязано соблюдать норму права. Для каждого норма права, она единая и обязательна, независимо от вероисповедания, пола, расы, религиозной принадлежности. Поэтому мое основное, как юриста, мнение, что закон един, во многом зависит от того, насколько этот закон работает, от того, насколько у нас сотрудники правоохранительных органов быстро и оперативно предпринимают те или иные действия оперативного характера. Я полагаю, что в данном случае 3 поджога за неделю и бездействия сыграли свою роль. Поэтому полагаю, что не исключены 4-й и 5-й и 10-й. То есть после 1-2 поджога, как минимум, правоохранительные органы должны были предпринять меры, организовать засаду, да, вот этого поджигателя. Есть тайны следственных мероприятий, поэтому мы не интересовались. Более того, были, наверное, уверены в том, что предпринимаются все действия после 2-го поджога наверняка. И крайне были удивлены, наверное, даже отчасти уже возмущены случившимся 3-м поджогом, который наконец-то состоялся, наконец-то принес, видимо, ожидаемые плоды. Поэтому остается надеяться на то, что установят лицо, причастное к этому, установят непосредственно, в чем заключался умысел и для чего осуществлялись данные действия. Ну, я так понимаю, подозреваемые лица имеются, вы о них сообщили в правоохранительные органы. А лица, с которыми у нас могли возникнуть конфликтные ситуации, естественно, органы правоохранительные отразили при 1-м поджоге. Ничего не изменилось. Добрый день. Александр Сергеевич. Я являюсь представителем собственника одной-второй части данного здания Царева Тимура Сулеймановича. У нас буквально за неделю 3-й поджог. Об этом говорит экспертиза, которые выезжали сюда, которые принимали участие, я так понимаю, в тушении. Вот. В общем, вот что имеем на данный момент. Ну, расскажите, вы все-таки представитель собственника по имуществу. Какой ущерб имуществу нанесен данными преступными действиями вследствие поджога? Колоссальный ущерб нанесен, десятки миллионов. Здесь находилась дорогая оргтехника, дорогое оборудование, столы, стулья. То есть это все сгорело, уничтожилось в пожаре, водой. Ну, естественно, все кабинеты полностью. Вы обращались в правоохранительные органы? Да, после 1-го поджога
Я был в УВД Горно-Алтайска, меня опрашивал дознаватель. В общем, были даны мной пояснения дознавателю, после чего сказали, что заведут уголовное дело. Вот. Но спустя... По факту поджога, По да? факту, да, поджога. Второй поджог у нас произошел 7 июля в 6 часов утра. Вот мне позвонил эксперт из МЧС, попросил меня приехать на Чорос-Гуркина 29, сказав мне, что у нас вот опять получилось возгорание, то есть был поджог. На этот раз нашли бутылку 5-литровую с просверленной крышкой, то есть, видимо, там был фитиль. Ну, так себя решили, видимо, обезопасить, чтобы не взорваться. Вот. Но попытка оказалась тщетной, поскольку у нас все перекрытия и балки у нас каждый год пропитывались. Поэтому пожара не было, тлело все, но как бы тушилось вовремя. Опять же, сотрудники МЧС оперативно сработали. Молодцы. Большое им огромное спасибо. Ну вот как раз третий раз, это уже 8 числа, в 3 часа или в 3:20, я сейчас не помню, лицо, назовем его пироман, проник сюда опять на нашу территорию, вот, пролил уже бензином основательно крышу, ну и, конечно, произошло возгорание, то есть, и вот сейчас мы это имеем. Я так понимаю, вот это предположительное место, как проник поджигатель, да, на крышу данного Да. здания? Зашел по лестнице, забрался по этой решетке, но это уже третий раз был, поскольку она у нас была закрыта. И вот здесь у нас, собственно, находился чердак. Он беспрепятственно туда проникал и совершал поджоги. На место происшествия прибыли сотрудники разных ведомств, в том числе сотрудники СКР. Опрашивать нас не стали, лично меня. Наоборот, посоветовали мне лично остаться здесь. Ну, не покидать в городе, пределы да, не города покидать пределы Горно-Алтайска. города, поскольку это в моих интересах. Ну, скажите, а Вот так. имущество было застраховано? Нет, с нашей стороны наша часть не была застрахована. А остальных участников, да, дольщиков в данном здании я не в курсе. Что бы вы хотели донести до жителей города Горно-Алтайска, власти Горно-Алтайской Республики Алтай по факту данного преступления? Донести, ну, чтобы не оставляли это без внимания. И чтобы довели до логического все-таки конца. Преступник был пойман, заказчик был найден. И, конечно, Ну и понес ответственность, в том числе да, и да, имущественную. обязательно.